Как создается ваша судьба и истинное происхождение нот? Что такое мироздание? Сначала разберемся. Мироздание – это и звук, и изначальная ДНК, и тело света Меркаба, и Вселенная, и вы как Бог проявленный. Мы рассмотрим сейчас мироздание как звук и как ДНК. Все мироздание состоит из 12 фракталов, вложенных друг в друга. Каждый фрактал включает в себя 12 частот и 7 плотностей. Если рассмотреть мироздание как звук, то его диапазон 12 октав. Физические миры – это всего одна октава из 12, которая включает в себя 12 полутонов и 7 нот, или 12 частот и 7 плотностей. Мерность частот человеческого сознания, то есть диапазон, где существует человек, находится между третьей и пятой частотами. Это ноты ре, ми, фа и фа диез в октаве. Почему именно там? Это долго рассказывать, но если вкратце, то октава, где существуют физические миры, состоит из 5 нижних миров и 7 высших. 5 нижних миров или 5 нижних частот – это инфернальные миры, нижний астрал и мир неосознанных людей. Инфернальные миры – это миры духов нерожденных. Это те, кто по вибрациям не дотягивает быть проявленным в теле. Туда, кстати, из человеческого мира многие попадают. Те, кто вибрации свои понизил ниже уровня человека. Как там, я пока не знаю. В общем, ладно. Продолжим. Мерность частот человеческого сознания, то есть диапазон, где существует человек, находится между третьей и пятой частотами. То есть это ноты ре, ми, фа, фа диез в октаве. Но в пределах этого диапазона, то есть между нотами ре и фа диез, еще сознание каждого звучит по-разному. То есть у кого-то пониже, например, как ре, а у кого-то повыше, например, как ми-бемоль. У каждого свое звучание, а соответственно и расположение в диапазоне. Из чего складывается индивидуальное звучание каждого? Это опыт души в разных воплощениях кодируется в виде звука в кодонах памяти ДНК. И каждое новое воплощение этот звук разворачивает индивидуальное пространство реальности человека, которое соответствует вибрациям и осознанию его личности. Каждый существует в своем диапазоне частот еще в пределах вот этой мерности человеческого сознания. То есть ваш индивидуальный звук создает определенный рисунок вашей реальности. И рисунок вашей реальности – это то, что называют судьбой. То есть судьба – это звук вашего сознания индивидуального, развернутый из ДНК. И путь просветления как раз – это сонастройка вашего индивидуального звука, то есть звука вас как человека, с изначальным звуком вашей души, то есть со звуком вас как Бога. Теперь вы спросите, при чем тут информация о происхождении нот? Это вообще очень интересно. Есть две версии. Официальная версия заключается в том, что Гвидо Аретинский заимствовал название нот из старинного церковного гимна, посвященного святому Иоанну Крестителю. Был такой Гвидо Аретинский монах. В общем, этот гимн состоит из 7 строк, и мелодия каждой строки все время начинается на тон выше. В общем, 6 первых строк этого гимна начинаются с 6 разных нот. И ноты получили название по первым слогам каждой строчки гимна. Это официальная версия. Я, кстати, прослушала этот гимн, и мое мнение, эта теория просто за уши притянута. Ничего похожего на гамму там вообще не звучит. Да и нот там 6, но их ведь 7. Но есть еще одна версия происхождения нот, которая признана ошибочной. Но по мне так она как раз самая правильная. В этой интерпретации название нот выглядит так.
Я, может быть, неправильно произнесу, но, в общем, вот так. До, доминус – это Бог, ре, рерум – материя, ми, миракулум – чудо, фа, фамилиас планетариум, то есть это семья планет или Солнечная система, соль, солис – солнце, ля, лактея вия – Млечный путь, и си, сидере – небеса. И вот смотрите, диапазон частот человеческого сознания или диапазон, где существует наш плотный мир, это ноты ре, рерум – материя, ми, миракулум – чудо, и фа, фамилиас планетариум, то есть семья планет. То есть материя, чудо, Солнечная система. Вот так звучит человеческий мир. Я думаю, комментарии излишни.